Сергей Кривохарченко, Александр Шмурдов. Юви начинает. Он в белом или почти в белом? И стартовый свисток. Что касается Гвардиолы, то он часто придумывает даже не после неудачных матчей, а просто потому, что ему так интереснее. И в таком матче, конечно же, стандартные положения могли бы стать еще одним дополнительным шансом для Ювентуса. И, может быть, и станут. Но Маркизио и Дебала отсутствуют те, кто исполняет. какой момент! Пустые ворот! Открывает счет. Что творится, что устроили защитники, подарили. Меркуса остается всего один гол, до того чтобы сравняться по забитым на выезде с Баварией. И в эту секунду Юве впервые в этом противостоянии выходит вперед. Привез Дэвид Алабан. Давайте посмотрим еще один повтор. Вот он здесь контролирует ситуацию и не смог мяч выбить. Дальше уже Ной расшибается и не успевает помешать полю Бакба. Да, там все сыграли странно, то что защитник сборной Австрии Сергей называет его правильно, так как он сам себя называет Алаба, ну мы привыкли, привыкли к дебалу, к трудным матчам в втором тайме, вот он подает штрафную, яр кулаком выбивает, был свисток. На всякий случай, даже не на всякий случай, на удачу футболист Вентуса породил. Сейчас может желтую карточку за это получить. Или, по крайней мере, удостоится у Диенции, у Йонаса Эриксона и такого серьезного разговора. Все-таки это не спортивное поведение. Так делать нельзя. Здесь. Оффсайд, офсайд у Мараты. Ну а Фигера, по-моему, не целил поворотом так он отдал мяч, ну, немножечко по-пижонски перебросил его через ворот. Не думаю, что Ярик Саныч с хедирой, тем более, что он слишком опытен. Ой-ой-ой, здесь офсайд, офсайт, офсайт. Но Бавария опять себе едва не привезла. Мануэль Нойер себе привез. Когда такое бывало, и только офсайт его спас, поток так человек, если бы не положение в игры. Вот можно себе представить, например, что защитник, вот тот защитник справа, Лам, отскочил бы на 3 метра назад еще. Ну, просто не успел бы сориентироваться. Я не очень уверен. А с другой стороны, в команде Гвардиола ведет себя так, что наоборот, шутит и много хвалит футболистов. Ох, как Барата проскочил! Третьего, четвертого проходит! Отдай! Квадранов забивал! Что творится? Это невозможно. Что сделал Марата сейчас? И переиграл Нойера, как простого вратаря с планеты Земля. Это ведь сам Нойер. И вот Марата повтор. Боже мой. Не сумел выиграть его э, борьбу. Кстати, говоря, Дэвид Алаба важнейший единоборство проиграл. И дальше собрал на себя троих Марата. И прямолинейный, как все говорят, квадрат, трамвай, да, его называют и так далее. Смотрите, что он здесь делает. Фантастика, фантастика. И вот теперь пенальти Буфон против Майера гораздо ближе. Но уже, я думаю, болельщики Ювентуса не согласятся с таким исходом. Они уже почувствовали кровь соперника. Удивительный Юрий. удивительная команда. Неужели так бывает, что они... И вот этой вот новой, странной, непонятной неизвестно как названные позиции. Пас направо. Дуглас Коста смещается в центр. Опять смещается в центр. Будет удар по воротам. Защитник принимает на себя Дэвид Алаба. И здесь уже пробить трудно, но атака продолжается. Коста забрасывает в штрафную штрафной опасный момент. Стоп. Удар Бухов. Более, Нет, еще мяч летит Скоро ворот. И от Роберта Левандовский уходит. И это даже не угловой как же Буфон сориентировался. Смотрим еще раз, наконец-то, вдвоем два, два, крайних полузащитника. Два атакующих игрока флангов сошлись вместе и нашли комбинацию, которая позволила в центре. Положение вне игры, Хедиров штрафной рядом, Багба, передача, опасно квадратом. Три, нет, не забивают, можно добивают, удар по воротам. Как не забил квадрата сейчас, никто понять не может, неужели а, ноль. У него великолепная скорость, Алаба тоже хорош, Марата выиграл мяч у австрийца. Идет штрафную. Один в один умеет обыгрывать. Бьет Марата. Не. Нужно было сделать. передачу опять на ход. Альвара Марати. Он штрафной. И на этот раз проходит двоих. Делает паузу. Удар выше. Боже ты бой, Какой момент. Еще один создает Марата. Не то чтобы из ничего. Но он эти моменты эти с регулярностью хорошего повара. Он собирает моменты всякий раз когда мяч появляется рядом с ним. Итак, э, достаю калькулятор. Ювентус должен был трижды... Флажок ту флажок. То, что играет сегодня Поль Багба. Он вообще везде. Подача. Э, не будет подачи, потому что мяч низом отыгран назад. Дуглас Коста на дальнюю а штангу. 2-1. И гол! Левандовский 2-1. И все начинается заново. Время забила Бавария. Очень вовремя. Ну и Коман, пожалуйста, вращает непростой мяч, вовремя отбрасывает его назад. Дуглас Коста, никто не забрался в офсайд и проигрывает. Леонардо Бануччи, редко это, но бывает с ним. Через центрального защитника Юрий мяч перелетает. И там уже Левандовский просто нужно было точно подставить голову. Такой сильный резанный мяч отправил Дуглас Коста. И быстро это вышелся сдвоенный правый план после выхода команды, потому что Коста хоть и в центре, но постоянно туда смещается. В одно касание Видаль нет, не почувствовал. Видаль вступает в борьбу, очень здорово. Пас направо, команд. Атака продолжается, подача верхом, борьба вверху, удар головой, головой Адрес Эвра, Какую же чудовищную ошибку запустил. По атаке блестящая подача. И второй бомбардир забивает. Вот эта ошибка Евра. Видаль не выключился из борьбы, пошел до конца. Бывший игрок Ювентуса в ключевом эпизоде это единоборство все-таки за себя решил. И бывший игрок Ювентуса сделал подачу. Второй голевой пас Кирсли команда в этом матче. И первый космос. Первый. А Коста, прошу прощения, команда и контратака Ювент. Хорошая передача в штрафную. Вот Манджукич пас назад, удар Лихштейнера. Это было очень опасно, если бы не Лихштейнер там находился, а Дебал, например, травмированный. Вообще атакующий футболист, то, наверное, удар мог бы получиться более опасным, более сложным для, для Мануэля Нойера. Как-то мы немножечко разуверились в том, что Ювентус способен на Команду, Может быть, у него больше других заряда еще осталось. Томас Мюллер катит поперек поля. Бернард не рискнул пробить. Ну и, наверное, правильно. Дуглас Коста. Подача Левандовский со спиной. Мюллер. Подбор. По штрафную. скидка удар, Гол Тиаго выводит Баварию вперед на 108-й минуте. Дожала Бавария все-таки же настраивается, наверное, на это зрелище. До... Опять Ивра, да, там ошибся? Далеко мяч не отдал. Ну, это уже не ошибка, наверное. Здесь вопрос в подборе. Да, Патрис Ивра. Патрис Ивра выбрасывает мяч на Тяга Алькантура. Тот играет в стенку и... Блестящий совершенно Мюллер разобрался. Как он этот мяч остановил буквально, подкатил под удар. История с цейтнотом и нервами и всем остальным. Мы, да, ни никакой гол следующий мы не считаем последним, да. Мы понимаем, что здесь может быть еще много голов даже за 10 минут. Но вот контратака Баварии, Куман с мячом. Будет бить в дальний угол. Какой удар? 4-2. Команд, да, молодости наши. Как говорится. Надо ждать еще хотя бы чего-то от Ювентуса. Они могут дойти до чужих ворот. Это уже архисложно. сложно. Еще полчаса назад казалось, что Ювентус превратился в фаворита. Когда оставалось несколько минут до конца, и Юве держался очень уверенно. А сейчас уже он проигрывает два мяча. Но ведь в этом противостоянии забито 10. 10. Да, Ювентус сейчас попался.